Здравствуйте, уважаемые зрители! Хочу сегодня вам показать, какие изменения произошли в конструкции вот этой стойки. По результатам испытаний будет доработана конструкция аквариумов уже вот на остальные секции. Значит, первое, что я вам хочу сказать, это то, что стало гораздо тише. Вот здесь не доделано, даже нету крышек на аквариумах. И сейчас я снимаю видео без шумоподавления, и тем не менее шума никакого нет. Вот сейчас я чуть-чуть помолчу. Слабенький шорох, даже не звук льющейся воды. Итак, что мы сделали? Мы вот здесь просверлили в дне дырку и поставили, фактически собрали перелив Херби. Если кому надо, напишите в комментарии или мне в личку, и я вам пришлю ссылочку, где все подробно расписано, не мной, а откуда я все взял. Значит, вот эта труба на 50, она стоит полностью в воде. Видите, уровень воды, она ниже уровня воды. То есть она полная воды. За счет того, что она полностью залита водой, шума никакого нет, и через нее проходит большое количество воды, то есть обеспечивается основная циркуляция. Труба уходит, сейчас я вам покажу куда, вот сюда, следующий аквариум, и здесь стоит подпирающий кран. Вот он там наполовину закрыт, наполовину открыт. Вот. И дальше, он тут, изгибы эти не смотрите, они просто чисто технические, потому что уже стоял вон тот кран красный, который вы видите за трубой, и поэтому прямо провести, было уже затруднительно. И уходит сюда, здесь, как видите, выходы, и вот сейчас кран отрегулирован так, чтобы труба была полностью полная, и не захватывала воздух с поверхности, да, вы там наверху это видели. И здесь она повернута вот сюда в сторону нагревателей, в то же время вот в этот угол, чтобы здесь не было застойной зоны, раз, и во-вторых, чтобы с обогревателей тепло снималось. Здесь же стоит и камень, да, распылитель воздуха. Дальше вот здесь та вода, которая по этой трубе зашла в этот аквариум, она же должна уйти дальше. Точно так же сделана трубка на выход, тоже с подпирающим краном, хотя, возможно, это было излишне. И вот она идет сюда и опять же в дальний угол. Почему? Потому что вода из этого аквариума забирается с этой стороны, поэтому приходится трубой уводить в дальний угол. Ну и также прорези сделали в сторону угла, для того, чтобы не было застойных зон. Значит, вот этот насос мы подняли с пола, как и предполагалось. И в этой стоечке заодно сделана дырочка и укреплена термопара, которая будет передавать температуру на устройство умного дома Lakson. Ну и также, естественно, распылитель для того, чтобы не было застойной зоны, особенно около термометра, и он показывал среднюю температуру, а не температуру в этом углу. Теперь посмотрите на белую трубу. Белая труба – это дополнительный слив той воды, которая не слилась по черной трубе. Она сделана вот таким коленом. Наверху колпачок. В колпачке есть дырочка, чтобы не завоздушивало. Вот. И регулируем. Сейчас он предварительно отрегулирован, потому что не все здесь до конца сделано. И не посажены растения в фитофильтр. Вот. Но тем не менее уже нормально работает. Стабильно уже нарабатываем биологию. Значит, забор воды идет тоже снизу через вот эти щели
для того, чтобы воздух не захватывался. В то же время вот эта труба пропускает через себя не все, поток воды не на всю трубу. Здесь вот тоже переделали. У нас было здесь неправильно сделано. Но мы уже знаем, как мы еще по-другому сделаем в следующих вариантах. Но вот этот отвод идет в фитофильтр, как видите. Фитофильтр вот уже тоже подготовлен. Мы купили керамзит торговой марки «Богатырь». Но вы знаете, он не тонет, от слова совсем не тонет. Вымачивали его, ни одна не утонула. Мы его отдали нашим девушкам-цветочницам и засыпали лаву, любимую нами. Вот она лава. Просто выбрали другую фракцию. Вот здесь вот мы положили лаву, самую крупную в самп. Прямо вручную отбирали крупные кусочки и положили. Сюда более мелкие. Вот этим краном можно регулировать, сколько воды будет уходить в фитофильтр, сколько будет течь дальше вот по той трубе. Сейчас вот в таком варианте нам приходится вот эту трубу, вот эту, перекрывать. Там есть кран, и он перекрыт. Иначе в фитофильтр вода не пойдет. Поэтому в следующий раз мы сделаем так, чтобы вот этот треугольник смотрел под углом 45 градусов. И таким образом в фитофильтр будет идти вода в первую очередь, а вот этот кран будет поджат на ту величину, на какую нам нужно. А уже излишняя вода будет уходить здесь. Ставили УВ-лампу. Отличная лампа, пока она нам очень понравилась. Джеба на 11 Вт. Чем она понравилась? У нее очень большая пропускная способность. Но мы поставили ее не на большую помпу, а на отдельную помпочку, которая вот здесь вот между отделениями стоит. Вон она. И прогоняет через УВ-лампу воду. Значит, там, как вы знаете, стоит носок для механической очистки. И думаем еще в первую секцию положить так называемое сало. Ну, синтепон белый и серый разной плотности. Здесь вот у нас стоит умный дом, система умного дома. Ну, пакетники вся электрическая часть и вот это лаксон, который будет руководить светом в фитолампах и температурой воды и в аквариумах, и в водоподготовке. Ну и вот это сток с фитофильтра. С той стороны не видно, сколько в него заходит на самом деле. Придется смотреть здесь. В общем, сейчас небольшой проток стоит. И вот таким вот образом керамзит есть в воде и чуть-чуть на поверхности. Так, чтобы корни не подгнивали. Ну, посмотрим, как это будет работать. Не было видно, сколько воды течет. Ну вот, я рукой вот так могу показать. Да, либо вот так, что немножко трубы находится под водой. Вернее, отверстие в трубе. Теперь быстро пробежимся по офису. Здесь у нас очередные перемены. Убрали скатов, что будет увидеть в следующем выпуске новостей. Пока 3 сетчатых водосредслиеда остались без пропитания, подчищают последние крохи на оборудование. Здесь у нас неоны, миноры, жемчужные гурами, стурисомы. Доедает кабачок.
Сиамские водорослиеды вышли на кормление. Следующий аквариум с остатками дискусов нашего разведения. 3 штуки, 7 забрали. Скалярии, водорослиеды, бородоеды. Большой парчевый сомик, любимец хозяйки кабинета, где-то спит под камнем. Теперь пройдем на разводню. Здесь скат Бруно, переведенный из офиса и наказанный 2 днями голодовки. Посмотрите, какой он толстый. Он объедал красавицу Беатрис. Малыши радуются жизни, и их суета явно надоела Беатрис. Малышка не стесняется показывать все свои девчачьи причинные места. Посмотрим, что у нас здесь. Свежая икра. И еще перенесенная из общего аквариума. Решили попробовать, может что-то получится. Мальки очень быстро растут. У малышей проверили наличие жаберных сосальщиков под микроскопом. Надо обрабатывать. Хотя никаких внешних признаков еще нет. Кушают хорошо, никто не отходит, не пугливы. Но микроскоп не обманешь. Видимо, была бурная ночь. Опрокинули конус и выметали икру на его юбку. Мне кажется, эта пара уже так делала. В прошлый раз ничего не получилось. Посмотрим, как в этот. Здесь половина рыбы родилась уже у нас. Выросли красавцами. Альбино-пантеры потихоньку растут. Рассчитываем где-то к Новому году посадить их на нерест. Василий с Василисой в полном порядке. Они уже ждут кормления. Ну а на этом у нас все новости. Ставьте лайки, если понравилось. Подписывайтесь, чтобы ничего не пропускать. И до следующих встреч.